Добрая колдунья подарила мне не просто волшебное растение, а настоящую доченьку. Это зернышко принесет много счастья. Я назову тебя Дюймовочка. Мамочка, но если колдунья скажет, что я не стану выше, то я не встречу свою любовь? Вот мой сынок. Он будет твоим мужем. И прошу стать моей женой. Женой? Почтенный крот посватался за тебя. Теперь ты невеста. Я не хочу жить под землей, куда никогда не заглядывает солнце. Сами увидите, что будет.